Добрый день, к нам приехал клиент, мультиван, сигнализация шериф. Один пультик умер, второй перестал работать. Перезаписали оригинальный, закрыли машину, открыли машину и прописали еще один новый пультик. Закрыли машину. Открыли машину. Мастерская Ключ-сервис Киев. В данный момент был у нас мультиванчик. Перезапись старого нерабочего пульта и запись нового пульта. Ключ-сервис Киев. Будем рады вам помочь.